ЖК «Променад» на Фрунзенской. Давайте посмотрим, какие работы мы выполняем, какие работы уже сделаны. Полностью собрали и смонтировали электрический щит, слаботочный щит. Смонтировали инженерные коммуникации, выполняем облицовку керамогранитом в санузлах. Мастер в санузле, стены уже облицованы, готовим полы к заливке равнителем и укладываем керамогранит. Выполняем малярные работы по потолкам и стенам, подготавливаем к стеклохолсту потолки и к поклейке обоев в стены. Уложили плитку на балконах, вывели в идеальную плоскость. Сейчас затираем, делаем защитное мероприятие, переходим на второй балкон. Выполнили подготовку и были смонтированы подоконники из мрамора.